Приветствую вас, мои подписчики дорогие и э, просто гости. Сегодня я хочу рассказать о м, начале, с чего начинается сопротивление материалов, э, хотя на самом деле э, оно идет из теоретической механики и вообще из механики. Но для того, чтобы пользоваться сопротивлением материалов, рассчитывать э, внутренние усилия, нам нужно знать, э, какие бывают опоры, и какие бывают опорные реакции. Итак, ну в принципе мы знаем, что у нас есть реакции в виде силы, сосредоточенная, она может быть вертикальная, горизонтальная, наклонная. Э -э они могут суммироваться в виде равнодействующей реакции. И э -э смысл всегда один, что одна реакция заставляет зафиксировать точку в одном направлении зафиксировать точку в одном направлении в смысле поступательного движения, или в горизонтальном или в, направ... в горизонтальном, или в вертикальном направлении, или в направлении, которое указано в виде равнодействующего. Другой вид усилий, который мы знаем, это момент. Момент позволяет или создать вращающее движение, или его зафиксировать. В виде реакции это фиксируем движение. Если прикладываем внешний момент, то создаем вращательное движение. Редко в природе существует одно движение без другого. То есть чисто поступательное или чисто вращательное движение редко существует. Поэтому нам нужно разобраться с тем, как фиксируется и то, и другое эта опора фиксирует только в одном направлении, в том, в котором нарисован стерженек. Значит, вертикальное направление фиксирует опора, которая изображена слева на рисунке. В горизонтальном направлении фиксирует опоры, которые изображены справа на рисунке. Конструкция вот этих изображений сложно нарисована. Чаще всего так выглядит мостовая опора. Там лежат два таких Катка, на которых опирается пролет моста. И эти два катка лежат на горизонтальном основании, ну и стоят противогоны, чтобы они не уехали. Вот как-то так выглядит шарнирно-подвижная опора. В горизонтальном направлении перемещения разрешено, в вертикальном есть реакция, которую мы будем определять, если это понадобится, для расчетов сопротивления материалов. Любое колесо, любая э, круглая балка, любая опора, которая будет вот как-то так создана в виде конструкции, э, она будет фиксировать только одно направление — вертикальное. Вот это и есть шарнирно подвижная опора. Второй слайд, шарнирно-неподвижная опора, второй вид опор. Эти опоры не позволяют перемещаться в двух направлениях, горизонтальном и вертикальном. То есть фиксируется э, и горизонтальная, и вертикальная реакция появляется. Фиксируется движение в горизонтальном и, и вертикальном направлении. Э, конструкции, которые изображаются в книге, очень много разных изображений, но все они демонстрируют одно. Горизонтальное и вертикальное направление запрещены этой опорой. Они фиксируют, держат, значит нам надо искать опорную реакцию в горизонтальном и вертикальном направлении в этой точке. Чаще всего или проще всего в бытовом смысле посмотреть, увидеть такую опору, это обычная навесная петля на двери. То есть что у нас тут получается? У нас нарисована вот такая петля, да она позволяет поворот поворот относительно вот этой точки но запрещает вертикальное и горизонтальное перемещение если хорошо конечно прикреплена дверь то есть если мы приложим к нашей балке лежащий на этих двух опорах одна шарнина неподвижная другая шарнирная подвижная Какую-нибудь нагрузку, то балка прогнется так, что э, вот на этих точках будут опирания, но при этом угол поворота балки относительно э, вот этой точки опирания позволяется. Это важный момент э, в этих опорах, ну и третий вид опор это. Заделка. заделка изображается вот так схематически, но очень важно понимать, что происходит, откуда там берется три реакции. Когда мы берем какой-то кусок стены из кирпича или какого-то другой конструкции, ставим на нашу балку, которая находится между этих двух, тут увеличенный проем, значит на, находится между двух наших э, стен, то мы можем сказать, что балка, которая находится внутри, заделана. Почему она и называется заделка? Э, заделана внутри стены. Ну при приложении там внешних нагрузок реакция возникает во всей стене. Понятно, что это будет какая-то распределенная нагрузка э, по всей стене. Но когда мы найдем равнодействующую этой распределенной нагрузки, мы увидим, что реакция находится не с краю, не вот здесь, не в начале нашей балки, а находится внутри стены на каком-то расстоянии от края, который и будет, если мы возьмем эту реакцию R, назовем, перенесем ее вот сюда перенос силы. Когда мы силу переносим вдоль твердого тела, мы ее добавляем и вычитаем в точке. Таким образом, в точке ничего не изменяется, но при переносе появляется вот это плечо H, и момент вот этих двух сил создает пару. Вот здесь появляется реакция, и вот эти две силы создают момент, который мы и называем момент заделки или реакция, фиксирующая поворот заделки. И о чем идет речь? О том, что вот в этой точке балка не имеет угла поворота. Угол поворота в этой точке равен нулю. И если мы прикладываем нагрузку на нашу балку, то изогнутая ось начинает поворот свой отсюда. Здесь угол поворота нуль. Это важный такой момент, чтобы понимать, откуда берется момент заделки и как его физические представители. Сегодня мы говорили о опорах, которые находятся в плоскости доски, то есть Третья координата здесь не учитывается, потому что разговор идет о нагрузках, приложенных в этой плоскости. Нагрузки приложенной плоскости, перпендикулярные плоскости доски, не рассматриваются, соответственно, реакции и не возникают. Раз сила не приложена в этом направлении, значит реакции быть не может. И мы про это и не говорим. Про направление перпендикулярной плоскости доски. Мы говорим про направление находящейся плоскости доски. Естественно, что когда мы будем говорить о пространстве, то мы будем просто рисовать еще один способ опирания и будем рассматривать этот способ опирания в пространстве. Дополнительную опорную реакцию будем вводить. Вот на сегодня все, что хотела сказать об опорах. С вами был Александр Заболотный. Мои данные легко можно будет найти под видео. И ссылочки там же будут. В группе ВКонтакте активно отвечаю на вопросы. В случае, если вас что-то заинтересовало и в моем видео, и в группе вы не найдете, задавайте вопросы, пишите в комментариях. Я с удовольствием вам отвечу. Ну и если что, пообщаемся в скайпе. У меня всегда есть возможность провести консультацию или весь курс сопротивления материалов вам повторить, что я сделаю с большим удовольствием. Удачи. До связи. Пока.